Всем привет, с вами Ёжик. Сегодняшняя тема видеоролика — поезда в крипте. Погнали. Первонаперво нужно создать рельсы. Рельсы создаются из каменных полублоков, гладкокаменных полублоков и андезитовых полублоков. К ним нужно добавить либо железные самородки, либо цинковые самородки. И их прессовать прессом. Также можно комбинировать, как сделал я. Сначала железный самородок, затем цинковый. Можно наоборот, может только цинк, может только железо. И вот сейчас я создам рельсы. Вот так вот они делаются. Они стакуются по 64. Теперь давайте перейдем к тому, как их строить. Есть несколько способов. Просто кликать или шифтом по рельсе, который уже стоит. Можно их вот так тянуть. Можно их поворачивать. Траектория показывает. Если красная траектория, значит ставить нельзя. С контролом меняется угол поворота рельс. Также рельсы можно ставить на высоту. Но сквозь них нельзя ходить. Чтобы под ним можно было ходить, нужно взять блок в другую руку и поставить рельсы. Тогда данный блок поставится под рельсами, и по ним можно будет ходить. Также из рельс можно сделать вот такие перекрестия. Для этого просто соединяем две рельсы перпендикулярно. Также рельсы можно разветвлять. Для этого вы ставите прямую рельсу. Затем из нее делаете вот такой небольшой угол рядом. Они выводятся. Но из-за того, что я здесь маленький диаметр рельс взял, из-за этого оно кажется слишком близко. Но сделали рельсы. Теперь нам нужно сделать поезда. Но первонаперво для поездов нужно сделать железнодорожный корпус. Он создается путем дробления обсидиана в обсидиановую пыль. При этом 75% шансом обсидиан не разробится. И у вас он вернется. Данный обсидиановый порошок вы должны залить лавой и 2 раза спрессовать. С такой красивой анимацией он создается. У вас получается прочный лист. Данным прочным листом вы кликаете по латунному корпусу. У вас появляется железнодорожный корпус. Из него создаются множество полезных блоков для работы с поездами. Например, это железнодорожные люки, контроллер поезда, который нужен для управления поездом, железнодорожные наблюдатели, железнодорожные светофоры, станции и железнодорожные двери поездов. Этот блок объединяет вот так вот текстуру, если его ставить. Ну и давайте перейдем к блоку станции. Давайте продлю здесь рельсу и покажу про данный блок поподробнее. Создается она вот так вот. Я покажу здесь только интерфейс, как создать поезд, я покажу позже. Она ставится вот так. Вы кликаете ею по рельсам. Туда, куда смотрит стрелка, будет смотреть поезд. Вы можете сверху назвать станцию. Здесь выбрать, какие двери будут открываться у поезда при остановке на данной станции. То есть он может открыть все двери только с северной стороны, только с восточной стороны, только с южной стороны, с западной стороны, или не открывать двери в общем. Также пишется, куда вы смотрите. То есть сейчас я смотрю на запад. Колесиком мыши мы меняем данный режим. Можно нажать «Собрать новый поезд», и вы будете собирать новый поезд. Вот этот вот синий блок, рельсы изменили текстуру, они стали более синими. На него вы можете кликнуть железнодорожным корпусом, если вы в выживании. Если вы в кооперативе, можете кликнуть рукой. И у вас поставится вот такой вот блок тележки. Ее можно менять, кликав по рельсам. У нее всего лишь 2 варианта. Такой и такой. Кликать вы можете сколько угодно. И на этом про блок станции пока что все. На него можно будет потом сделать расписание, и поезда будут приезжать сами. Вот тут, например, станция 1, станция 2 и вот тут станция 3. Я собрал 2 маленьких поезда, посадил на них машинистов. Про как собрать поезд и посадить на них машинистов, я расскажу позже. И вот они ездят по данной линии. Давайте сейчас я расскажу вам про то, как собрать светофор. Железнодорожный светофор крафтится вот так вот. На него можно поставить
газозарядный индикатор. Если вы его возьмете в руку, то вы увидите такую же стрелку. При этом также вы увидите линии. Желтая линия — это туда, куда поезд не поедет. Зеленая — это наоборот, где поезд может ехать просто. Также вы можете поставить сверху индикатор. Белый, вот этот цвет, значит, можно ехать, красный нельзя ехать. У него также есть 2 направления: вперед, назад и двойной режим. То есть он может, поезд, ехать и туда, и туда. Также у данного блока есть 2 режима. Если гаечным ключом кликнуть по данному блоку, выберется режим. Разрешить проезд, если сегмент можно пройти без остановок. То есть если не будет станции, то он поедет по данному сегменту. И разрешить поезд, если сегмент свободен. То есть поезд будет ехать только тогда, когда нету другого поезда на путях далее. Давайте я покажу, как его сделать, поставить. Вот сейчас я сломаю два вот этих вот светофора. И тут тоже. И сейчас поезда будут ездить довольно опасно. Они могут друг в друга врезаться. Если поезда врежутся, их нужно будет гаечным ключом развозить. Вот, как вы видите, в чате написали то, что поезда врезались. Но из-за того, что скорость маленькая, они не повредились. Ну как это исправить? Либо ставить интервалы между ними больше, либо ставить светофор. Как раз давайте про светофор. Ставим один светофор туда, куда поедет ваш поезд. Вот, наведемся на эту рельсу, поставим здесь и ставим здесь светофор. Также нужно теперь отделить, как бы сделать интервал на рельсах. Вот, например, здесь я поставлю также блок светофора. Нет, не здесь. Вот здесь. Примерно вот так вот поставлю здесь. Если я возьму данный блок, то я увижу, что можно ездить только здесь. Теперь давайте поставлю светофор здесь. И отделю вот здесь. Вот примерно вот так вот, думаю. Теперь разделю поезда. Гаечным ключом можно передвигать поезда. Один поезд поставлю сюда. Подожду, пока он немножко проедет. И поставлю потом вот этот поезд. Вот, пускай он поедет. А ему не удалось найти путь, поэтому давайте. Так, вот он едет. Как вы видите, поменялись сигналы. Вот он остановился на той остановке. Про то, как делать расписание, поговорим чуть позже. Запустим данный поезд. Все, поезд поехал. Этот поезд будет стоять здесь, пока не проедет поезд сюда. Теперь у него загорается белый сигнал, у него загорается красный. И он ждет, пока данный поезд заедет вот на эту рельсу, потом он едет туда. Так работает железнодорожный светофор. Но как же работает наблюдатель? Железнодорожный наблюдатель имеет похожую механику постановки. То есть мы ставим просто на рельсу, там где вот эта пипка. И вот у нас он стоит. Он вырабатывает редстоун сигнал, когда по нему, по вот этой точке проезжает поезд. Давайте я вот возьму редстоун пыль и возьму блок лампы редстоуновой, чтобы было понятно, когда проезжает поезд. Сейчас подождем, пока проедет поезд. Ну, либо просто перенесем туда. Ну, вот он почти проехал. Сейчас поедет данный поезд. Как он встанет на данный блок, загорится лампа. Также можно ставить фильтры. Вот верхний блок можно ставить фильтр груза. Например, данным фильтром может быть какой-нибудь предмет. Например, если у поезда есть груз и это кость, то загорится лампа. Также можно и с жидкостями. Например, если поезд везет воду, то загорится лампа. Ну, данный блок мы обговорили. Следующий блок. Блок имеется в виду не как блок в Майнкрафте, а блок как часть видео. Это как раз постройка поездов. Давайте вот подлетим к станции. Вот сейчас я здесь поставил станцию и нажму на нее собрать новый поезд. Сейчас я поставлю блоки и в таймлапсе соберу поезд.
Обязательно ставим туда контроллер поезда и сидушку. Вот я построил поезд. Осталось последнее действие. Это склеить абсолютно все блоки. Клеить нужно к блоку с колесами. Ну, приступим. Ну вот я построил вот такой вот поезд. Давайте проверим, все ли я склеил. Слишком много вагонок тележек, 4 штуки. Слишком много тележек для вагона. Сейчас я исправлю данную ошибку и вернусь. Так, вот я исправил. У вагонов должна быть одна только штука. Кроме вот такого вагона. Тут может и две. Теперь, да, вот все, поезд собрался. И проверим. Сядем. И едем. Зажимая W, мы едем вперед. Когда мы прибываем к станции, нам пишут, что вы прибываете к станции, нужно зажать пробел. Тогда оно становится. И я плохо склеил поезд. Надо это исправить, по сути. Сейчас я доклею поезд. Вот я доклеил поезд. И теперь он собран правильно. И теперь можно ехать. Давайте вот еще раз проедем. Если вы зажмете пробел, то вы на станцию прибудете. Также, если у вас такая штука стоит, которая вот труба, и вы нажмете Ctrl, то ваш поезд прогудит. Ну а теперь как же сделать машиниста в поезд? Есть два способа. Первый способ — это вам нужно привести какого-нибудь животного. Например, я возьму поросенка. Дальше вы берете такую штуку, как поводок. Сейчас вот я его возьму и прикрепляете. Вот, берем на поводок и кликаем поводком по сиденью. Садится моб. Теперь ему нужно написать расписание. Для этого есть предмет расписание поезда. Оно обладает вот таким интерфейсом. Сюда вы добавляем инструкцию следовать до станции. У меня это Track Station. Ожидание. Можете настроить, сколько будет поезд стоять на данной станции. Например, 5 секунд, 5 минут или 5 тиков. Можете колесико мыши менять. Также меняем режим.
может добавить альтернативные условия. Например, паузу расписания, по времени суток, состояние жидкого груза, состояние груза, беспроводной сигнал, посадка пассажиров, неизменение груза, чанг выгружен или станция запитана. Время суток. Это поезд будет ехать в определенное время суток. Состояние жидкого груза. Вы сюда ставите фильтр. И поезд поедет только когда выполнится условие. Например, 10 ведер лавы. Состояние груза то же самое, но только с обычным грузом. Например, если у нас будет больше, чем 10 жидкостных баков загружено, или 10 стаков, то тогда поезд поедет. Беспроводной сигнал. Вы назначаете частоту и беспроводным передатчиком выбираете, например, назначаете беспроводным передатчиком какую-то частоту и нажимая на эту частоту, поезд будет ехать со станции. Также посадка пассажиров. Например, если в пассажире сидит точно один человек, то поезд поедет. Или больше, чем один человек, то поезд поедет. Неизменная загрузка. Если поезд не загружается в течение 5 секунд, поезд уезжает. Чанг выгружен. Понятно. Если чанг не загружен, то поезд уезжает. И станция запитана. Если запитать станцию рельсовым сигналом, то поезд поедет. Давайте вот с трек-стейшена он едет на другой трек-стейшн. Также можно доставить отправление, забрать отправление, сменить имя расписания или изменить тягу. Ну вот он у меня с трек-стейшена до трек-стейшена. Теперь у вас есть два способа назначить. Кликнуть по мобу по КМам или кинуть на станцию. Эта станция называется трек-стейшн. Вы на нее кидаете. И поезд будет ходить по расписанию. Ну, например, не все вагоны выровнены. Тогда давайте съездим на другую станцию. И также, если вам лень нести моба, вы можете назначить машинистом горелку с полоха. Как вы видите, я врезался сейчас в этот блок, который не приклеился все-таки. Ну, давайте теперь разберем поезд. Нужно, чтобы разобрать, нужно стать ровно на станции. Появится флажок. Вот сейчас мы пробелом. Вот прибыл на трек-стейшн. Теперь должен появиться флажок. Мы можем разобрать поезд. И вместо вот этого сидения со свинюшкой поставить горелку с полоха. И дать расписание ему. После того, как соберем поезд. Вот. Также давайте теперь поговорим о том, как вывести расписание поезда. В Create моде есть механическое табло. Его запитываем. И берем такой предмет, как передатчик информации. Крафтится он вот так вот. Табло крафтится вот так вот. Кликаем с передатчиком по таблу, а затем ставим на станцию. В табло выбираем сводку станции или статус расписания. Например, расписание. И кидаем расписание на станцию. До отправления 10 секунд, 5 секунд. И вот так вот меняется расписание. При этом отправление 5 секунд, но оно так и будет. Оно и так и будет, потому что оно с этой станции едет на эту же станцию. Давайте поменяем название данной станции на, например, TrackStation 2. И он будет ездить до TrackStation с TrackStation 2. Готово. Теперь мы кидаем. И ждем, пока приедет поезд. Давайте сводку станции пока что. По КМу вы можете обновлять данное табло. Статус расписания. Вот. Он должен, когда поезд приедет, обновить его расписание. Давайте пока сломал вот этот блок. И поезд не хочет ехать. Все в связи с тем, что я ему дал неправильное расписание, да? На. Сейчас исправлю. Вот я исправил. Поезд сейчас приедет. И на табло должно появиться, через сколько поезд уедет. Вот отправление 5 секунд.
И сейчас поезд отправляется. Ну, а теперь я покажу вам. Вот у меня есть такой поезд. Как вы видите, рельсы уходят в портал. Есть такое фиолетовое свечение. Это значит то, что можно проехать сквозь портал. Для этого давайте я сейчас разберу поезд и поставлю сидушку на него, потому что иначе я останусь здесь, а поезд уедет из этого мира в другой. Давайте вот супер клеем. Приклею сидушку. И теперь собираем и едем. И теперь вот мы уезжаем в другой мир. И продолжаем ехать. Как только мир прогрузится. Вот мир прогрузился, теперь зажимаем пробел, и мы приехали на другую станцию. На этой станции мы, например, разбираем поезд, и он, например, заполняет поезд лавой. Вот мы немножко заполнили, дальше мы опять собираем поезд, и едем уже дальше. Только дальше у меня путей нету. Ну, на этом я все рассказал про поезда в Create моде. Это была заключительная часть гайда по Create. В следующем видео, скорее всего, я буду рассказывать уже про Create Aeronautics. Благодарю всех за просмотр. Если вам понравился данный видеоролик, поставьте лайк и, пожалуйста, подпишитесь. С вами был Ежик. Всем хорошего времени суток.